Где-то в лесу есть место, куда отправляют тех, кто не приспособлен к реальному миру. Добро пожаловать, Джейкоб. Зооэнтропию можно вылечить, и человек, который считает себя животным, может вернуться к счастливой, полноценной жизни. Я хочу выздороветь. Так будет лучше для всех. Все вы станете замечательными людьми. Говорят, что волк и дикая кошка – естественные враги. Но это не так. Давно ты здесь? Сколько себя помню. Мы зовем его смотрителем. Остерегайся его. Не думала сбежать отсюда? Только один смог сбежать. Во мне всегда жило это чувство, эти инстинкты. Стой! Ты нас выдашь. Я не могу. Жили-были на свете волк и дикая кошка. Они хотели жить долго и счастливо. Я хочу не просто выжить, а остаться собой. Ты думаешь, сможешь жить с этим мальчишкой? Но жизнь не сказка. Правда? Я бегу. Я бегу. Я дышу. Я дышу. Хочешь, чтобы стало еще хуже? Потеряв человеческий облик. Джейкоб, что они с тобой сделали?